Я учусь в Москве на 5-м курсе в Московской государственной юридической академии имени Кутафина. До 18 лет я жила с родителями в Бишкеке. И в 18 лет я приехала в Москву на учебу. Вообще национальную принадлежность я как бы понимала с детства, но более четко и ярко я это поняла, когда ездила на всякие фестивали народных танцев, фольклорные фестивали. Я помню, наиболее четко я это поняла, когда в центре Парижа 3 дня подряд мы танцевали, вокруг меня были представители всех народов мира. Это было настолько красиво, настолько выразительно. Вот, скорее всего, тогда я наиболее четко поняла то, что я киргизка. У меня, получается, очень такая традиционная семья. И до 5 лет я даже не говорила на русском. Вот, и когда пошла в садик, детский сад, и там я выучила русский впервые. Вот, и в школе я училась в русской, но всегда участвовала в олимпиадах по киргизскому языку. Вот, пела песни на киргизском и интересовалась киргизской культурой, традицией. Но на данный момент у меня осталось, вот, скорее всего, гостеприимство и то, что у нас девушки должны быть более скромные. Это как бы не навязано, но в то же время ты с детства это видел и понимаешь, то, что оно таки должно быть. То, что это норма для киргизской девушки быть скромной, быть воспитанной. Есть интересная одна традиция, называется тушо кесю. На русском это звучит как перерезание путов. Пут. Перерезание пут. Это такая традиция, когда ребенок делает первые шаги. Устраивают большое торжество, приглашают много гостей, близких, родственников. Они все приходят на это торжество со специальными подарками, которые приготовили для этого ребенка. Во дворе собираются люди, ребенку привязывают на ноги веревку из чистой шерсти барана и готовят специальный нож, откладывают его в сторонку. И мальчики, подростки, девочки, они соревнуются, устраивают некого рода такую маленькую эстафету, и кто первый прибежит, тот и будет перерезать эти путы, эту веревку. Вот. Потом устраивают дальше большое торжество, готовят всякие вкусности, очень много угощений, блюд, подарков, музыка, танцы. В общем, это очень весело. И у меня 2 брата младших, и я сама видела, как это все делали. Для киргизов характерно опаздывать. Это у нас какая-то своего рода черта. Киргизы позовешь в гости человека к 6 вечера, опоздают. Я сама опаздываю, часто тоже бывает, хотя я неосознанно. Ну, мы как-то по-другому немного видим время. Это с детства так получилось. Ну, хотя и есть и пунктуальные киргизы. Все мы разные. Ну, в частности, опаздывают. Также можно сказать, что у нас женщина, она хранительница очага. Всегда с детства девушек так воспитывают. А девушка просто обязана уметь хорошо готовить. Это как негласная, вообще не безоговорочная девушка должна уметь хорошо готовить. И многодетность для киргизов как бы свойственна. У нас чем больше детей, тем больше блага тебе дал Бог. Больше всего я горжусь тем, что наш народ, пережив многие трудности, многие, скажем так, политические даже проблемы, остается сплоченным
верит в светлое будущее и продолжает сохранять обычаи, традиции. До сих пор сохранилось кумысолечение. До сих пор у нас есть люди, которые летом выходят специально на пастбище, выезжают и строят там юрты и живут там, как бы сохраняя старинные ценности культурные. Для них это важно, их предки так жили. Горжусь, конечно же, эпосом Манас, уникальным, самым длинным эпосом в мире. После распада Советского Союза наша страна претерпевает такие политические, скорее всего, проблемы. То, что у нас нестабильная экономика, безработица. И хотелось бы, чтобы все было хорошо. Молодое поколение, насколько я знаю, немного со скептицизмом, что ли, относится к будущему своей страны. Меня это, конечно, расстраивает, и хотелось бы, чтобы у нас была уверенная, сильная, развивающаяся страна, а люди становились добрее, мудрее и просто были человечными, несмотря на все эти беды и проблемы, которые были у всех народов в истории становления, вообще развития их страны. Мен бүткүл элиме, жериме, бүт элдин коомчулугуна кааларым токчулук, молчулук, ыйман, ынсап. Элим, жерим өркүндөп, өнүп өсө бер, ынтымакта жашайлы элдин баары бактылуу болсун, жакшылыкта жашасын. Это переводится как «Я желаю всему народу, всему человечеству счастья, процветания, сплоченности, жить в мире и спокойствии».